Подруги, доброе утро. Маленький рэпер одет. Да, все уже, терпения нет ждать. Одели майку, шорты. Нам нужно срочно садиться в машину, потому что котеночек орет. Ну, чего ты тут навел? Бардак жуткий. Но, тем не менее, я быстренько собрала нашу сумку, взяла ему еду. И мы решили поехать в Юрмалу. Погуляем с братом моим, его женой и с нашими маленькими двоюродными братиками. Уже 16:00. Ребенок как раз проснулся, и мы, в общем, все планируем на вторую половину дня, чтобы было не так жарко. Все, котенок, давай, пойдем, да, малыш? Сейчас машина у нас немного остудится, и уже поедем. Адам, Эмиль, там на фоне у нас Рэм. Вьюх! Увидели себя? Так, кто это у нас? Двоюродные братики. Ага, Рэма. Как тебя зовут? Адам. Сколько лет? Как тебя зовут? Сколько лет? Ты молодец, мой сладкий. И там где-то наверху у нас еще есть Тео. Сейчас покажу фотки. Пойдем, фотки посмотрим, где у нас. А, у нас тут Тео нету. Адам совсем маленький, когда был. Копия Рэм. Вот это мой. Погай, милынь. Вот это мой брат родной. Это Зоя, его жена. Эмиль. Вот это маленький Эмиль, это Адам. Вот Эмиль еще тоже был маленький совсем. И вот он теперь, Эмиль, да, подрос? Это Руфус. Но? Давай, показывай, но. Адам, блин. Да. Виктор. Подруги, знакомьтесь, это мой брат Ален Делон. А это Зоиня. Мои зайчики оба смотрят. Айпадик. Знаешь, у нас теперь что-то отвечает. И все мальчики. Вы прикиньте, вот эта вот девушка прекрасная родила троих. Она как в спа ходила каждый раз. Реально бесит. Love should be easy. Why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy. You taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand. Was it all worth it? You play me good just for a rush, just for a rush. So now I wrote a song about us, with tears running down my face. Now I wrote a song about us, just trying to fill that empty space you left behind. You left behind, you left behind. Реми! Все, погнал, котеночек. Котик! Буча! На ты откуда? Ну, яма злыет. Эй, первый раз купается прям на море. Класс, котенок. Ой, подружки, очень здесь круто, конечно. Так скучала. Просто не представляете. Ай.
Реми! Так, ребенок мой окончательно накупался, замерз уже, да? Ну, хотя здесь очень тепло. Больше, наверное, с непривычки. Да, все, забрали тебя из воды, и теперь нужно скандалы устраивать. Ну, ладно тебе, не ругайся. Котенок, давай попьем лучше водички, держи. Все, забрался. На пост, да? И будешь смотреть, как у нас тут. Ой, господи, счастье-то какое. Ай, накупались. Это очень круто. Да, малыш? Эй! А палка ты ест, смола? Каста, это рок и смел ты, извините. Ну, надо паскатись. Не, салит на дождь, бать крок, чтобы не тирс. Put the days and the nights.